Друзья, всем привет! С вами Галина. У нас сегодня такой сильный ветер, очень сильный. Утром был дождь, сейчас ветер, порывы бывают очень сильные. Сейчас вот где-то в затишье тихо, но порывы очень сильные ветра. Ходила в спар, купила бедра куриные. Сейчас приду домой, буду жарить их. Какой ветер. Вот как сильно задувает. Градусов на улице, а ветер какой. Сирень наклоняется от ветра. Вот такие порывы ветра. Немного стихает и опять. Так-то не холодно, хорошо, но ветер, конечно, очень сильный. Снимаю с балкона. Ветер сильный, солнце светит. Ну что, пришла я домой, принесла вот это бедро куриное, помыла. Сейчас буду мариновать вот такой приправой для румяной курочки с чесноком. Сейчас открою. Только стала открывать, уже чесноком пахнет. Открыла, вот такая она желтенькая. Сейчас каждое бедро посыплю, как следует перемешаю. Немного дам постоять, помариноваться. А потом, не знаю, пока еще не решила, на сковороде буду жарить или в духовке запекать. Ну, пока вот присыплю этой приправкой. Может, еще другой добавлю. Так, ну теперь надо все хорошенько перемешать, втереть приправку, так, и под кожицу, и кожицу. Добавила еще немного другой приправы для курицы, совсем чуть-чуть. Она немного вот потемнее, такая оранжевая. Не знаю, как называется, не помню. Она у меня в баночке была. Пересыпала я уже когда-то ее с пакета в баночку. Она у меня была в баночке. Вот я ее сюда добавила. Вот так, хорошенько сейчас буду втирать приправку. Постоит, помаринуется. Может быть, часик. И буду обжаривать. Да, я буду на сковородке обжаривать, а потом положу в кастрюлю жаропрочную
И до готовности в духовку. Решила добавить еще немного паприки для цвета, чтобы покрасивее было. Так, немножко присыплю. И тоже буду втирать, чтобы вот так красивое и ароматное получится. Ну все, я ее как следует промазала. Такую красоту оставляю промариноваться, пропитаться приправками на часик. И буду жарить. Так, бедра промариновались. Сейчас я буду их обжаривать на сковородке. А потом уже в кастрюлю и до готовности в духовке будут доходить. Так, ну можно перевернуть. И еще пусть жарится. Все, я обжарила все бедра. И сейчас ставлю в разогретую духовку 220 градусов на 40 минут. Прошло 40 минут. Бедра наши уже готовы. Ну, скорее всего, не наши, а куриные. Ну, неважно, все равно готовы. Так, сейчас мы достаем. Очень красивые. Ой, развариваются. Вот такие они. Так, шкурку мы убираем. И смотрим. Мясо очень мягкое. Очень хорошо протушились бедра. Вот так. Вот такие вкусные, красивые бедра получились. А сейчас я попробую курочку. Очень мягкая, вкусная. Получилась сочная. Ну, на этом я хочу закончить свое видео. Мы будем обедать. Всем приятного аппетита, кто обедает. Подписывайтесь на мои каналы Яндекс.Дзен, телеграм-канал. Ссылки будут в описании под видео. А с вами была Галина. Всем удачи. Пока-пока.